Всем привет, вы на канале Сквиш и Песики, и сегодня я покажу вам дом моих сквиш и собак. Кстати, насчет имен вон тех вот собак двух новых, я, их в прошлом видео забыла сказать, поэтому говорю сейчас. Вот этот вот синий это Василек, но вот это Мандаринка. Вот так вот их зовут, но теперь показываю дом. Вот тут вот это второй этаж, и здесь все самое основное находится, но вон там вот, на первом, там уже игровая зона. Ну, сейчас мы на втором, поэтому начинаем и с него. Вот тут, такой вот коврик, полотенце, ну а дальше такая вот идет кровать, на которой собаки любят спать. Кстати, если у нас, конечно, будет выполнение и кровать станет маленькая, то у меня уже есть замена. Вот такая вот замена, то есть вот тут вот такая кровать, вот тут такая и такая. Сюда можно что-нибудь постелить и будет вообще супер. Но пока что так. Кстати, тут у меня сейчас все собачки находятся, сейчас я их разбужу. Вот. Встаем. Дальше здесь такая вот, такой шкафчик типа. Я вспомнила, это контейнер, в котором лежат всякие мисочки для собак. То есть тут лежат всякие мисочки, для корма. Дальше у нас идет уход за собаками. Это вот такой вот крем. И еще вот такая вот присыпка. Еще вот тут вот находятся вот такие вот шкафчики. Сейчас покажу, что в них. То есть такой шкафчик. В нем просто много этих ящичков. Вот. В ящичках есть вот такое вот первое. Это салфетки. Вот здесь эта салфетка лежит как раз. Во втором ящике это такая ложка и вот такая вот ложка. И я их взяла, чтобы насыпать еду для собак там. Потому что у меня есть такая еда, которую, сложно без ложек засыпать. Так, и третий ящик. Вот я его полностью вот так вытащу сейчас. Одной рукой сложно. Все, вытащила. И тут одежда для собак лежит. Вот такая вот. Дальше вот такая. И еще вот такая вот одежда. Вот 3 одежды, 3 собачки. Ну а следующая это зона для еды. Тут вот стоит такая мисочка, в которой пока что ничего нету. И вот тут вот наверху, здесь корма. Здесь вот такой вот корм. Вот. Который я, кстати, ложечкой насыпаю. Вот я про него говорила. Дальше вот такой корм. Вот такой корм. И еще один корм. Вот такой. Ну и все, вот такой вот первый этаж. Сейчас мы перейдем на второй этаж. Вот, я их выкидываю туда. Но здесь вот такая вот просто игровая. Здесь у меня всякие игрушки тут. Вот, много игрушек. Такая игрушка. Еще вот такой вот котик тут сидит. Вон там вот стоят мини-сквиши. Дальше здесь у меня тележка такая стоит. Я ее вытаскивать не буду. Здесь еще рядышком это коляска. И тут такая вот сумка для собак. И вон там еще стоит переносочка. Вообще сумка это для какой-нибудь деревни. Там что-нибудь необходимое брать. А вот переноску я всякие... то есть я ее покажу. Вот сюда, конечно, большие собаки залазят. Но они плохо туда помещаются. Конечно, помещаются, вот. Она поместилась туда. Но маленькие собаки там лучше помещаются. Вот как маленькая собачка, я ее сейчас туда засуну, вот. Здесь поместится вроде 2 штуки маленьких собак, но я не знаю точно. Но для нее это вообще идеально. Вот такой вот это этаж. И, кстати, я забыла на вот этом этаже вам кое-что показать. Вот такой вот тут дом есть. И здесь у меня такой склад, а вон там вот все пакеты от собак.
Ну, короче, здесь у меня такая подставка для телефона зайчик и всякие материалы, типа вот тут вот подушечка стопок, ну, то есть стопка подушечек, и вот такой носок. И еще вот такая вот зона, это для непослушных собак, вот, допустим, чтобы их вот так оставить, и чтобы они не убежали, вот, потому что забор. Ну, или просто такая вот зона, я не знаю. Ну, а на этом все. Всем спасибо, всем пока.